Празднование Науры Смирамы в Саратовской области проходит не случайно. Здесь живут около 80 тысяч казахов. Кроме того, Саратовская и Западно-Казахстанской области уже давно сотрудничают друг с другом. Представители двух государств отметили важность общения между областями и поздравили жителей Саратовской области с праздником. По традиции на Марксовской земле проводится мероприятие. Праздник, который объединяет абсолютно... А это праздник международный. И нам вдвойне приятно, что на сегодняшнем мероприятии присутствуют наши гости западно-казахстанской области Казахстана. Во главе с Акимом Нурлан Аскарович, который присутствует на сцене, из большой делегации почти 70 человек. Праздником и всего самого доброго. Мы приехали по приглашению губернатора Саратовской области и в составе делегации есть представители местных исполнительных органов, есть представители этнокультурных объединений Ассамблеи народа Казахстана Западно-Казахстанской области, есть представители культуры, творчества и многие другие. И тот, тот импульс, который задан нашими лидерами государств, он дальше будет продолжаться. И я желаю вам, уважаемые участники праздника, мира, благоденствия, спокойствия в вашем доме, в вашей республике, в вашей федерации, в Российской Федерации. Рамазан Утепов приехал в Саратовскую область из Волгограда в 1999 году. В этот день он с радостью пришел на празднование Нурыза и очень рад, что казахстанцы приехали поздравить с великим праздником. Очень рады соседям, что вы уважили, приехали, не посчитали с погоды, на климатические условия. С нами отпраздник наш праздник традиционный, Наурус. Землякам сам, большой привет, здоровья, всего самого благополучия, процветания всех благ. Мероприятие сопровождалось народными танцами и обрядами. По традиции было проведено конно-спортивное состязание. Конечно же, не обошлось без казахских национальных блюд, без пармак, баурсаки и традиционного напитка на кожи Также во время визита казахстанской делегации в Россию были обсуждены важные вопросы сотрудничества двух государств. Марина Горбук, Нарбекушалиев, Рустам Джумашев, ТДК 42.